Мне доставит огромное удовольствие, если вы проведете со мной вечер. И, возможно, всю ночь. Мисс, мисс-переводчик. Можно называть вас по имени? Можно. Спасибо. Я бы всю жизнь провел на вершине горы, повторяя «Линда, Линда, Линда, Линда». На вершине горы? На вершине горы, да. Всю жизнь? Всю свою жизнь. Повторяя мое имя? Повторяя ваше имя. Лжец. Боб единственный, кто не лжет. Вы живете одна? Я живу с Бобом. Сейчас он в Калькутте. Я так и вижу ваш домик. Он весь розовый. Белый. Белый. В нем много цветов, картин, стульев. Продолжайте. Абажуров. И кровать. Вот о чем вы думаете, о кровати. Нет-нет, я думал о комодах. Поверьте, как только я вас увидел, вы заполнили мою душу от сих до сих. Где мне найти такого мужчину, как Боб? Который говорит о Сартре, о шедеврах литературы, скульптуры, живописи, который читал бы вслух стихи спокойно и безмятежно. Мне, обнаженный. Обнаженный? Обнаженный, как пациента под ножом наркоз, пошли местами полузапустелыми, с несвежими постелями, отелями на разовый постой, пивными, устланными устричной шелухой. Пошли местами, удручающе навязчивыми и на идею наводящими, задать вам тот единственно существенный вопрос. Какую чудесную атмосферу мы создали. Замечательную. By your first name? Why not? Thank you. I could live my whole life through on top of a mountain. Just calling you Linda, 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 Linda. On top of the mountain? On top of a mountain, yes. Your whole life through? My whole life through. Just saying my name. Just saying your name. Liar. Bob's the only man who never lies. Do you live alone? I live with Bob. He's in Calcutta now. I can just imagine your wee house. I see it all. Pink. It's white. White, with lots of flowers, paintings, chairs. Go on. Lampshades. And a bed. That's what you were thinking of, wasn't it? A bed? No. I was thinking of a chest of drawers. Believe me. From the moment I saw you, you only exist for me from here to here. Where would I ever find another man like Bob? A man who could discuss Sartre, the greats of literature, sculpture.